사무엘이라고 하는 인물을 우리는 연구하지 않습니다. Мы не изучаем, получается, о человеке Самуил. 사무엘이라고 하는 인물이 얼마나 훌륭하고 얼마나 바른 삶을 살았느냐 그거를 성경은 말하지 않습니다. Библия не говорит, насколько он правильно жил или каким он был выдающимся человеком. 여러분 이 땅에 가장 심각한 문제가 뭐라고 생각하십니까? Как вы думаете, на этой земле самая серьезная проблема это что? 그리고 나 자신에게 가장 지금 급한 문제가 과연 무엇입니까? И лично мне самая такая проблема какая? 뭐 여러 가지 뭐 얘기할 수 있겠죠. Можно сказать разными словами. 여러분들의 가장 심각한 문제가 여기에서 나와야 돼요. Самая большая проблема ваша должна прийти отсюда. 가장 심각한 문제 첫 번째 예수는 그리스도 이것이 진짜는 아니냐 이제 이거예요. Самая серьезная проблема должна быть у вас то, что Иисус Христос по-настоящему или нет. 나는 예수를 그리스도로 믿고 있느냐 아니면 예수를 종교로 믿고 있느냐. Я Иисуса верю как Христа или я верю Его как религию? 이 부분이 지구상의 가장 심각한 문제입니다. Это есть самая серьезная проблема в этой земле. 교회의 가장 심각한 문제도 이겁니다. Самая большая проблема даже в церкви это есть это. 여러분들 개인의 가장 심각한 문제도 여기에 있다고 여러분들 이거 깨달으셔야 돼요. И вы должны понимать то, что у вас лично также проблема находится в этом. 그리고 두 번째로 심각한 문제가 뭐냐? И во-вторых, какая самая серьезная проблема? 나는 하나님의 약속을 붙잡고 기도하고 있느냐? Держусь ли я за завет Божий и молюсь или нет? 기독교인들은 누구나 다 기도가 중요하다는 걸 알고 있습니다. Христиане все знают, что молитва это важно. 믿음이 좋은 사람일수록 기도를 열심히 하고 정성껏 하고 이제 많이 하죠. И чем человек верующий, он делает усерднее, больше и также старательно молитву. 근데 기도를 아무리 많이 해도 응답이 되는 건 아니에요. Но от того, что ты много молишься, это не означает, что ты будешь получать ответы. 기도를 특별하게 다른 사람들보다 많이 한다고 해서 그 사람이 복을 많이 받는 것도 아닙니다. И от того, что ты делаешь особую молитву или долгую молитву, это не означает, что ты получаешь больше благословений. 내가 얼마나 하나님이 기뻐하시는 기도를 하느냐 이거예요. Вопрос решается в том, что насколько я молюсь молитвы, которой Бог радуется. 기도 제목이 뭐 누구나 다 엄청 많이 있겠죠 다. Наверняка у многих есть много разных тем молитв. 근데 하나님이 원하시는 기도 제목이 있습니다. Но есть те молитвы, которые Бог желает. 그 기도를 하느냐 못 하느냐 이게 가장 심각한 문제입니다. И молишься ли ты этой молитвой или нет? Вот это вот проблема. 하나님이 기뻐하시는 기도를 할 수 있다면은 모든 문제 끝입니다. Если ты можешь молиться молитвой, которой Бог радуется, тогда всем покончено. 예수가 그리스도라는 사실을 진짜로 알면은 모든 것 끝입니다. Если по-настоящему ты будешь понимать, что такое Иисус есть Христос, тогда будет 이게 안 конец. 되는 게 가장 심각한 문제예요. Так как не получается это и самая серьезная 요 проблема. 두 가지가 되어지면은요, 그러면은 나 개인은 인생에 다 결론 내려지는 거예요. Если эти две вещи будут получаться, тогда я лично тогда обретаю все. 교회가 이 두 가지를 진짜로 한다면은요, 그 교회는 세계보험하게 될 것입니다. Если церковь делает эти две вещи, тогда эта церковь будет евангелизировать весь мир. 요렇게 되면은요, 요 사람은 어떤 응답을 받느냐? Если это так, тогда этот человек какой ответ будет получать? 보호자의 응답을 받는 거예요. Он будет получать ответ престола. 여러분, 보호자는 성삼위 하나님이 계시는 곳이거든요. Престол — это где находится триединый Бог. 그래서 보호자 응답을 받는다 이 말은 하나님이 시간과 공간을 초월해서 나에게 역사하신다 이제 이런 뜻이에요. Получаешь ответы престола — это означает то, что Бог, превосходя время и пространство, Он действует над мною. 여러분 그렇다면은 보호자로부터 오는 응답 요게 없는 게 지구상의 가장 심각한 문제다. И то, что на этой земле нету ответа от престола, это есть самая серьезная проблема на этой земле. 교회가 많은데 교회의 가르침이
이게 아니라는 데 문제가 있어요. Очень много церквей, но очень много и церквей, где не говорят об этом. 목사가 많은데 목사가 이거를 하느냐 안 하느냐 이거를 말을 하지 않고 목사가 얼마나 잘났나 못났냐 이거 말하는 게 문제예요. Проблема в том, что то, что пасторов много, но они не говорят об этом, говорят то, что они выдающиеся или что-то они хорошо сделали. 의사를 말할 때는요 얼마나 환자를 잘 고치느냐 못 고치느냐 이걸 갖고 말을 해야 되잖아요. Когда ты говоришь о докторе, нужно говорить, он хорошо ли лечит пациента или нет. Об этом же нужно говорить. 뭐 당연한 거 아니겠습니까? Это же естественно. 요리사를 말할 때는 얼마나 훌륭한 요리를 하고 얼마나 그 요리로 많은 사람들에게 기쁨을 주느냐 이게 요리사의 가장 중요한 본질이죠. Когда ты говоришь о поваре, тогда нужно говорить, как он вкусный или как он хорошо, получается, кушать готовит, или многим также делает радость через 그래서 эту еду. 지금 하나님께서 우리 믿는 사람들 개인이나 교회에 보호자의 응답을 안 주시는 게 이게 문제예요. И проблема то, что Бог не дает ответы престола каждому человеку. 그래 다시 말하면은 보호자의 응답을 못 받는 게 가장 심각한 문제다. Другими словами сказать, то, что ты не получаешь ответы престола, это есть самая серьезная проблема. 왜 보호자의 응답을 못 받느냐? Почему не получаешь ответ престола? 하나님하고 안 맞으니까는. Потому что не совпадает с Богом. 하나님이 가장 기뻐하시는 거를 내가 가장 기뻐하면 되거든요. Достаточно мне радоваться тем, то, что Бог самым радуется. 나머지는 좀 못할 수도 있어요. 뭐 일부러 못하고 뭐 일부러 막 악하게 살고 그러면 안 되겠지만 나머지는 이거만큼 중요하지 않단 말이죠. Но другое может не получаться. Да, мы не специально там будем делать что-то злое или плохое, да, но не может не получаться, но вот это самое важное. 내가 언약 기도를 하느냐 아니면은 종교 기도를 하느냐 이게 이제 문제예요. Проблема в том, что я молюсь ли религиозной молитвой или молюсь ли заветной молитвой. 내가 하나님의 것을 기도하느냐 내 것을 기도하느냐 이게 이제 문제란 말이죠. Проблема в том, что я молюсь о своих вещах или молюсь о Божьих вещах. 저는 지난주에도 3일 내내 산에 가서 또 바다에 가서 기도했어요. Я на прошлой неделе 3 дня подряд, получается, и в горе, и также возле моря я молился. 이번 주도 월화수 하루도 빠지지 않고 산에 가서 바다에 가서 기도했습니다. И на этой неделе тоже, получается, воскресенье, понедельник, вторник, я также на гору поднимался и также возле моря также молился. 기도한 거를 자랑한 게 아니에요. 야, 뭐 сейчас- 자랑하겠습니까, 창피하게. Я сейчас не хвастаюсь вам то, что я молюсь. 기도할 마음을 하나님이 주신 거예요. Бог мне дает такое сердце, чтобы молиться. 그때 제가 돈 달라고 기도했겠습니까? И как вы думаете, что я молился, чтобы Бог мне даровал денег? 우리 교회 뭐 부흥시켜 달라고 기도하겠습니까? Или что помолился, чтобы возрождение было в нашей церкви? 하나님이 원하시는 기도가 뭔지 계속 그거 생각했어요. Я постоянно думал, что за молитва, которую Бог желает. 하나님이 기도를 시킬 때는요. 하나님이 원하시는 기도를 하라고 하는 그거더라고요. И когда Бог делает так, чтобы я молился, значит, есть молитва, которой я должен молиться, которой Он радуется. 여러분 이때 나타나는 보호자의 응답이 있어요. 보호자 화제 이게. И тогда мы получаем ответ престола. 이 보호자의 응답이 나타나면은요. 여기에서는 반드시 하나님 나라의 일이 일어납니다. Когда мы получаем ответы престола, непременно происходят дела Божьего Царства. 마태복음 12장 28절과 사도행전 1장 3절에 있는 하나님 나라의 일이 일어나는 거예요. Непременно происходят дела Божьего Царства, которые говорится в Матфея 12:28 и Деяния 이 13:1. 하나님 나라의 일이 일어나야 사탄이 깨지는 겁니다. и 3. Непременно должно быть Царство Божие, чтобы сокрушилось Царство 이 сатаны. 흑암의 권세가 가정을 장악하고 있어요. Вот тьма постоянно атакует семьи, 정치와 문화를 장악하고 있잖아요. атакует также и политиков, и также и культуру. 현장에 지금 흑암의 망대가 가득 차 있단 말이에요. На местах действия очень много, полно, получается, силы тьмы. 거기에 그리스도의 빛 이거 하나만 필요합니다. И там нужен только свет Христа. 다른 거는 필요가 없어요. Другое ничто не нужно. 근데 그리스도의 빛이 언제 나타나느냐? Но когда будет свет Христа? 여기에서 나타나는 거예요. Отсюда проявляется. 이 그리스도의 빛이 나타나야 돼요. Должен быть свет Христа. 근데 이 그리스도의 빛 이거는요. 반드시 보좌로부터 나오는 거예요. И свет Христа непременно приходит от престола. 여러분 그리고 여기에서 우리가 5가지 능력을 받아야 돼요. И непременно мы должны с вами получить 5 сил. 이거는 반드시 보좌로부터만 오는 거거든요. Это то, что непременно приходит от престола. 여러분 이 응답이 와야 그 다음에
237화가 되는 거예요. Этот ответ мы должны получить, чтобы получить ответ 237 стран. 우리 업이 237화 돼야 되잖아요. Наша работа должна быть же в 237 стран. 그리고 5천 종족 이 응답이 여기에서 이제 오는 거예요. И 5000 племен. Эти ответы отсюда приходят. 저는 요거를 가지고 이렇게 얘기합니다. Я вот это все говорю так. 여기에 바로 나실인이다. Это есть Назарей. 여러분 이 시대 하나님은요 많은 사람을 필요로 하지 않습니다. Бог не желает много людей на этой земле. 나실인을 필요로 하는 거예요. Он желает Назарея. 나실인은 누구냐? Кто такой Назарей? 보호자의 응답을 받는 사람이에요. Тот, который получает ответ престола. 이 사람은 잘났든지 못났든지 하나님의 뜻을 이룰 사람입니다. Он либо плохое, либо хорошие дела делает, или нехорошие дела. Он тот, который делает, получается, Божью волю. 이 사람은요 아무리 연약하고 부족해도요 하나님 마음에 맞는 사람이야. Если даже он будет немощный, но он такой человек, который получается по сердцу Богу. 여러분 이런 사람이 되면 돼요. 그냥 Достаточно просто быть таким человеком, 우리 아이들이 이런 나실인 되도록 чтобы наши дети были Назареем. 여기에는요 머리 나빠도 괜찮아요. Здесь даже если голова плохая, ничего страшного. 혹시 실수하고 문제를 일으켜도 괜찮아요. Если даже нечаянно там сделал что-то плохое, ну, ничего 뭐 страшного. 배경이나 아니면 능력 이런 거 전혀 필요 없어요. Тут свои силы или там фон какой-то не нужен. 이거는 돈 없어도 할 수 있잖아요. Тут даже без денег же это можно 어떤 сделать. 특별한 스펙이 없어도 아무 상관이 없어요. 할 수 있어요. 이거는요. Ничего страшного, если у тебя нету никакого фундамента или бэкграунда. 이런 마음을 갖게 해달라고 기도하면 돼요. Достаточно просто молиться, чтобы такое сердце вам 이런 даровало. 마음이 내 온몸을 그냥 휘감도록 Чтобы такое сердце было, чтобы по всей теле, чтобы постоянно 내가 было. 이런 사람이 돼야 되겠다라고 하는 그 생각이 24 나에게서 떠나지 않도록. Чтобы у меня постоянно не отходили такие мысли, чтобы я был таким человеком. 여러분 하나님께서 시대 문제를 해결해야 되는데 사무엘을 부르셨어요. Бог, чтобы разрешить проблему эпохи, Он, получается, призвал Самуила. 사무엘을 나실인으로 부르셨습니다. Призвал Самуила Назареем. 사무엘이 얼마나 훌륭하냐는 중요하지 않습니다. Каким был выдающимся Самуил, это не важно. 사무엘이 얼마나 바르게 살고 깨끗하게 살았느냐 그것도 세상적으로는 조금 중요해요. 근데 하나님 나라에서는 크게 중요하지 않습니다. Великим, либо правильно жил, или правильно человеком был. Да, может, в этом миру это важно, но в Божьем Царстве это не важно. 하나님께서 시대 문제를 해결하기 위해서 쓰실 만한 사람이냐 그렇지 않냐 이게 이제 문제예요. Бог уже смотрит на то, что, получается, это человек, который будет, получается, Бог использовать его, будет или 그래서 нет. 우리가 여기에 대해서만 욕심 가지면 돼. И поэтому нам достаточно иметь вот такую жажду в этом плане. 이 욕심 한 개만 있으면 됩니다. Достаточно такое желание просто только одно иметь. 다른 성공에 대한 욕심은요 그 다음이에요. Желание там иметь успех, это уже потом. 뭐 세상적인 성공 안 해도 괜찮아요. Ничего страшного, если даже мирской успех не придет. 내가 이렇게 하나님 보시기에 영적 서밋이 된다. 그러면 나는 다 필요 없다라고 말할 정도가 되면 됩니다. Достаточно, чтобы быть таким человеком, что если я буду духовным саммитом, мне что-то иное, другое уже не нужно. 근데 알고 보니까는 이 속에 모든 게 다 있어요. Но потом ты понимаешь, что внутри в этом есть все. 나만 잘 되는 게 아니고 내가 이 속에 있으니까는 나를 통해서 세계복음화가 되어져. Не только я буду хорошо жить в этом, а через меня и также евангелизация всего мира происходит. 여러분 그렇다면은 나실인이 뭐냐? Тогда что такое Назарей? 나실인은요 두 가지 뜻을 갖고 있어요. Имеет два смысла. 구별되었다. Избранный, 그리고 하나님 앞에 이제 드려졌다. который решенный дать обет и посвятивший себя Богу. offered as a sacrifice 희생 제물로 드려졌다. Посвятивший себя. 그러니까 다시 말하면은 내 몸을 드렸다. 디보션 했다. Что это означает? Отдал свое все тело. 나실이라고 하는 뜻은 구별됐다. 이 말은 세상하고 틀리다 이 얘기예요. И решенный дать обет, это означает то, что он отвлеченный от этого мирского. 가치관이 틀려요. Ценность другая у него. 그리고 모든 생각과 판단에
기준이 틀려. И стандарт решения, и также его, получается, всех мыслей, она отличается. 그 구별됐다예요. Это вот говорится, решенный дать обет. 당연히 틀리죠. Непременно так. 나는 구원받은 하나님 자녀잖아요. Я же тот, который получил спасение, чадо 나는 Божье. 천국 백성이잖아요. Я же, получается, человек царства. 당연히 틀려야죠. Конечно, у меня должно быть 우리는 그냥 по-другому. 밥만 먹고 사는 인생이 아니란 말이에요. Потому что наша жизнь не находится в том, чтобы просто 그렇다면 어떻게 пропитаться. 되느냐? Тогда как? 내 인생 전체를 하나님 앞에 드리는 거예요. Тогда всю мою жизнь, получается, я отдаю перед Богом. 그래서 나는 없어. И поэтому меня нет. 하나님이 주인이에요. Бог хозяин. 하나님 마음대로 나를 사용해 주십시오. Бог, ты используй, как ты хочешь. 그러면 내 주장하면 안 돼. Тогда не нужно говорить свое. 하나님 앞에 다 드렸으니까는 Потому что я все свое отдал. 내 야망을 자꾸 이렇게 추구하면 안 돼요. Нельзя постоянно говорить о своих амбициях. 하나님 앞에 드려줬으니까는. Потому что ты уже отдал все, посвятил Богу. 내 자존심 명예 괜찮아요. Моя совесть, чувство 다 достоинности, 드렸는데 뭐 자존심이 있고 명예가 있어요. это все не нужно, все же Богу отдал. 여러분 이게 바로 나실인이라고 하는 뜻입니다. Это есть означение Назарея. 그래서 이 나실인은요, 이 그 평생을 하는 사람들이 있고, 템포럴리로 하는 사람이 있어요. Есть люди, которые, получается, всю жизнь это делают, и есть люди, которые временно это делают. 일평생 할 수도 있고, 뭐 아니면 한시적으로 이렇게 이제 할 수도 있고요. Могут на всю жизнь или какой-то кратковременный срок. 그래서 이제 평생 나실인은 예를 들면은 삼손 같은 경우는 죽을 때까지 나실인이에요. Например, на всю жизнь Назарея, это вот как Самсон, который до смерти был. 그다음에 여기 사무엘. Также Самуил. 사무엘도 평생 나실인이고요. Также он всю жизнь был 그다음에 이제 Назареем. 레갑 자손이라고 있습니다. И также есть сын Рехава. 뭐 알면 좋지만 몰라도 괜찮아요. Если знаете, хорошо, но не знаете, 요 ничего. 사람들이 평생 나실인이에요. Это вот они были тоже на всю жизнь Назареи. 그다음에 세례 요한 이 사람도 평생 나실인이에요. И также Иоанн Креститель был на всю жизнь Назарей. 근데 우리는 평생 나실인으로 살면 좋지만은 좀 우리는 어떤 한시적으로 이렇게 제한적으로 템포러리로 이렇게 나실인 할 수도 있어요. На всю жизнь тоже хорошо Назареей быть. И также можно как бы кратковременно также быть и Назареем. 지금 이제 시간표가 이제 됐단 말이에요. Настало такое расписание. 그러면 내가 여태까지는 나실인이 아니었지만 내가 지금부터는 나실인 해야 되겠다. 이제 결단하면 되는 거죠. Достаточно просто сделать такое решение. До сегодняшнего дня я, может, не жил как Назарей, а теперь с сегодняшнего дня я буду жить как Назарей. 자, 이 나실인의 이 규례라는 게 있어요. И также есть заповеди, правила 어떤 Назарея. 룰이다, 역할이다 이렇게 할 수도 있어요. Правила также можем сказать, 그 당시 заповеди. 나실인들은요, 예를 들면은 포도나무의 열매를 먹지를 않아요. Они не ели ничего, произведенное виноградной лозой. 그 다음에 이제 이 시체를 가까이 하지 않고, И также не прикасаться к мертвым телам. 그 다음에 면도하지 않고 칼을 이제 면도 칼을 이제 머리에 대지 않고. И также, чтобы бритва не прикасалась головы. 요거는 그냥 눈에 보이는 나실인의 규례예요. Это есть вот заповеди, правила, которые видимы глазами нашими. 그냥 보면은요 물리적인 이런 규례처럼 보여요. Это получается как физические такие 근데 правила. 사실은 이거는 영적이에요. Но на самом деле это есть духовные. 그래서 우리는 물리적으로 뭐 포도주 안 마시고 뭐 시체 안 만지고 뭐 머리카락 뭐 면도 안 하고 이제 그럴 필요 없어요. 전혀 없죠. И поэтому нам вот физически то, что там не есть виноградной лозы, и там мертвым телам не прикасаться, или там бритва, что не прикоснулась, вот это вот не нужно. 우리가 붙잡아야 되는 나실인 언약은 뭐냐? Нам за что нужно ухватиться, за какой Назарей нам нужно ухватиться? 구별됐다, 드려졌다 이거예요. Это то, что мы, получается, были решены дать 그래서 обет, 영적인 посвятившись 의미를 알면 себя. 됩니다. Достаточно 어떤- духовное знать. 어떻게 구별되고 어떻게 드려졌냐? Как решенный быть дать обет и посвятивший себя Богу? 이거를 진짜 하면 돼요. По-настоящему нужно делать это. 복음 24, 기도 24. Благая весть 24, молитва 요게 24. 구별되어졌다는 뜻이에요. Это вот означает разделенный, 이 отдавший 사람은요 обет. 24기 때문에 하나님 앞에 전적으로 드려진 사람이에요. И так как он 24 часа это делает, поэтому это получается посвятивший себя полностью к Богу. 뭐 컨디션 좋을 때, 기분 좋을 때, 아니면 예배당에 있을 때만 하나님 앞에 드려지는 게 아니고 24가 그냥 하나님 앞에 드려지는 거예요. Не даешь себя, посвящаешь себя Богу, когда у тебя настроение хорошее или когда ты в храме находишься. Нет, 24 часа ты даешь все Богу. 그렇게 되면 여러분들이 아마 이해가 되실 겁니다. И тогда вы будете понимать. 이게 복음 24, 기도 24예요. Благая весть 24, молитва 여러분 24. 그래서 이것이 계속해서
이 24가 나에게 기쁨으로 이제 되어지도록. И чтобы это 24 часа было для меня радостью. 그래서 이거를 호흡마다 발걸음마다 누리면 돼요. И достаточно наслаждаться это каждом моем вдохе, каждом моем шагу. 나는 이 시대에 육신적인 나시린이 아니고 나는 영적인 나시린이다. Я в этой эпохе не физический Назарей, а духовный Назарей. 그래서 나는 호흡마다 발걸음마다 또 내 머릿속에 떠오르는 모든 생각들과 문제들을 전부 다 기도 24로. И поэтому каждый мой шаг, каждый мой вдох и каждые мои мысли, которые у меня есть, чтобы я постоянно мог все проблемы и события соединять с молитвой 24. 나의 모든 판단과 선택과 결정을 복음 24로. Все мои решения, все мои планы и все то, что я собираюсь сделать, чтобы это было в 24. 여러분 이 사무엘이 바로 이 나시린의 이 대표적인 사람이잖아요. Вот Самуил, он является, получается, представителем таким Назареем. 이 사무엘이 나시린인데 어떤 모습을 갖고 있는지 한번 보세요. Самуил явился, получается, он Назарей. Каким обликом? Посмотрите. 일단 엄마 한나의 나시린 기도가 있었어요. Во-первых, вот у мамы Анны была у нее молитва Назарея. 그래서 나시린을 낳습니다. И поэтому Назарей рождает Назарея. 나시린은 제자가 나시린 되어집니다. И Назарея, ученик становится также Назареем. 내가 나시린의 축복을 누리면은요, 나로부터 나시린의 축복이 나타납니다. Если я буду наслаждаться благословением Назарея, через меня также будет проявляться благословение 내가 Назарея. 보호자의 응답을 받잖아요. 그러면 보호자의 일들이 나를 통해서 나타납니다. Если я буду получать ответы престола, тогда через меня будут происходить дела престола. 그것이 전도 선교로 연결이 되어져요. И это соединяется с проповедованием и миссионерством. 그래서 나는 나시린 응답을 받고 있는데 나시린 응답이 на를 통해서 237 나라 5천 종족 번져나가는 거예요. И я получаю ответ, получается, престола, и через меня, получается, ответы происходят в 237 стран. 그래서 기왕이면은 우리 아이들의 뜰에서 아이들이 어릴 때부터 나시린이 되도록. И чтобы наши дети, двор, получается, детей, чтобы они тоже, чтобы были Назареями. 아주 이 어릴 때부터 이렇게 이제 나시린으로 이제 자라도록. Чтобы с детства, с раннего детства, чтобы они были как Назареи. 그래서 오늘 성경에서는요, 사무엘은 어릴 때부터 여호와의 전 앞에 있었다. И также 1 Царство 2:18 говорится: «Отрок же Самуил служит пред Господом». 2장 18절에 보니까는요, 사무엘은 어렸을 때에 세마포 에봇을 입고 여호와 앞에서 섬겼더라 그랬어요. Вот также вот в этом стихе так говорится: «Отрок же Самуил служил пред Господом». 이렇게 되면은 이미 어렸을 때 영적 서밋이 된 거예요. Уже с детства он был духовным саммитом. 그 다음에 아주 중요한 게 있습니다. И есть очень важное также. 이 하나님의 궤라는 게 있어요. Есть также Божий ковчег. 이 하나님의 궤 옆에서 Он лежал рядом с Божьим ковчегом. 이게 언약이잖아요, 언약. Это же есть завет. 어렸을 때부터 언약의 말씀 속에서 자랐다. С детства он находился, получается, в слове завета. 자, 이렇게 했는데 어린 사무엘에게 이 당시 상황이 말씀도 아주 레어하고 희귀하고 그다음에 이상 기적도 참 없는 때에 사무엘에게 하나님의 음성이 들렸어요. И в то время, в ту эпоху, получается, слово Господа и также видения были редкими. 그래서 여기 그 4절에도 보니까는요, 여호와께서 사무엘을 부르시는지라. И в 4 стихе можно увидеть: Господь звал Самуила. 예, 3번이나 하나님께서 이제 부르신 거예요. Он, получается, его 3 раза позвал. 자, 하나님이 부르시는 이 음성, 하나님의 음성이 사무엘에게 들렸던 거예요. Вот голос Господний, он услышал его. 훌륭한 사람에게 들린 게 아니에요. Это не выдающиеся какие-то люди слышат его. 그 당시 제사장 엘리에게도 안 들렸어. Даже в то время, получается, пророку Илии тоже он не услышал это. 유명한 목사에게 들린 게 아니에요. Знаменитому пастору это не слышится. 이 시대를 향하신 하나님의 음성이 나시린에게 들리는 거예요. Божий голос слышится Назареем.
여러분 그렇다면은 그 하나님의 음성을 들을 수 있다면 어떻습니까? Тогда, если ты можешь услышать Божий голос, тогда что 그러면 будет? 하나님이 그 사람을 통해서 하나님 뜻을 이루시겠다는 거거든요. Тогда это означает то, что Бог желает через него произвести Божию волю. 하나님이 그렇게 하시겠다는데 뭐가 문제입니까? Если Бог так желает сделать, что является проблемой? 아무것도 문제 아니에요. Ничто не является 예수는 проблемой. 그리스도 모든 문제 해결자입니다. Иисус Христос разрешитель 이거 всех проблем. 모르는 게 문제예요. Незнание об этом это есть проблема. 이거를 대강 아는 게 문제예요. Проблема то, что ты знаешь это как попало. 여기에 대해서 관심 없는 게 가장 심각한 문제예요. То, что у тебя нет интереса в этом, это есть самая серьезная проблема. 그래서 즉각적으로 사무엘은요. 여기에 대해 하나님이 부르실 때 이 반응을 딱 보이잖아요. И когда Бог призвал Самуила, он сразу реакция у него есть. 내가 여기 있나이다. И говорит он: «Я здесь, Господи». 주여 말씀하옵소서 종이 듣겠나이다. Говори, Господи, ибо слышит раб Твой. 그리고 결국 엘리의 집은 이제 심판을 당하게 됩니다. Потом можно увидеть то, что над домом Илии был суд. 왜 엘리의 집은 심판받습니까? Почему был суд? 뭐 엘리 아들들이 뭐 행실이 나빠갖고 아니에요. Потому что сыновья его, они делали плохие дела? Нет. 엘리가 기도를 조금밖에 안 해갖고 아니에요. Потому что Илия молился только мало? Нет. 엘리가 윤리 도덕에 문제가 있어서 아니에요. Потому что у него были какие-то другие проблемы? Нет. 혹시 기도를 조금밖에 안 하고 혹시 윤리나 아니면 다른 어떤 세상적인 문제가 있어도 괜찮습니다. Если даже чуть-чуть молишься, если есть какие-то мирские также проблемы, ничего страшного. 하나님의 음성이 들리면 돼. Достаточно просто услышать Божий 근데 голос. 하나님이 누구에게 들리게 하겠습니까? Но Бог кому будет давать слышать его? 그래서 우리는 영적인 나시린에 대해서 거룩한 욕심 하나만 가지면 돼요. Поэтому нам достаточно иметь вот такую святую жажду, чтобы услышать Божий голос. 이렇게 했더니 사무엘의 말이 하나도 땅에 떨어지지 않았어요. И так произошло, что даже ни одно слово Самуила не упало на землю. 여러분, 굉장하죠? Это же удивительно. 사무엘의 말이 그냥 사람 말이잖아요, 그냥. Слова Самуила — это же есть слова человека. 근데 사무엘이 보좌하고 통하고 있단 말이에요. Но Самуил, он имеет взаимоотношения с престолом. 그래서 사무엘이 하는 말이 세상 사람들이 볼 때는 별거 아닌 걸로 들리겠죠. И в мирских, если так посмотреть, вроде бы слова, которые он говорил, это ничего особенного было. 보좌하고 통하는 사람의 말은 하나도 땅에 떨어지지 않습니다. Но тот человек, который имеет отношения с престолом, ни одно слово не падает на 여러분 землю. 우리가 그 응답 받으면 되잖아요. И нам достаточно с вами получать 우리 эти 교회가 ответы. 그 응답 받으면 되죠. И достаточно, чтобы наша церковь получала 저는 эти 그 응답 받는 ответы. 거에 대한 욕심이 있습니다. И у меня есть жажда, чтобы получить такие 제가 ответы. 설교할 때 저는 이런저런 거를 많이 참고를 하겠죠. Когда я иду на миссионерскую деятельность, я вот также включаю в 그리고 또 себя. 제 머릿속에 떠오르는 것들 많이 있겠죠. И также есть много таких мыслей, которые я 그럼 한 также 주간 동안 включаю. 계속 이제 생각날 때마다 이제 메모하죠. И каждый раз, когда я вспоминаю, я начинаю записывать. 또 어떤 때는 하나님이 꿈에서 또 이렇게 이제 말씀하시는 게 있어요. Иногда есть тогда, когда у меня сны также дает 또 через 이제 сны 사람 говорить. 만났을 때, Или через людей. 또 내가 어떤 중요한 현장 갔을 때, Или когда я иду на важные места. 이런 것들을 이제 합쳐갖고 말씀의 흐름을 이제 제가 타요. Я так соединяю все, и потом, получается, иду по течению слова. 그런 저 성경 말씀 본문 중심으로 제가 저 준비를 하겠죠. И также по основному писанию из Библии я подготавливаю слово. 이렇게 해서 이제 제가 이제 설교를 하는 거죠. И так я, получается, даю также слово 모든 кафедральное. 목사님들 다 이제 그렇게 설교를 하죠. И все пастора, получается, так 자, делают. 그런데 이제 중요한 거는 그 설교 말씀이 그냥 공중에 그냥 없어지는 말씀이 되게 많아. Но самое важное, вот эти даже послания, очень много такое, то, что просто они в воздухе просто пропадают. 사람들 귀를 즐겁게 해주는 설교도 많이 있을 수 있어요. И очень много таких проповедей, которые радуют наши ушей. 또 신앙생활과 사업하는데 또 사회생활하는데 굉장히 좋은 참고가 되고 도움이 돼. 그럴 수 있죠. Есть такие слова, которые даже в помощь идут в моем, получается, в работе или там в жизни, когда я живу. 근데 그런 거는 전혀 중요하지 않습니다. Но это вообще не важно. 그 선포된 설교 말씀이 성도들 삶 가운데 성취가 되면 어떨까요? Это провозглашенное слово, когда, получается, совершается в жизни, получается, прихожан. Что будет? 너무나 신기하게 주의 종의 말씀이 내 상황하고 잘 맞아. Очень интересно, мое, получается, состояние совпадает со словом, которое раб Господний говорит. 그게 선교 현장에서도 그런 얘기를 여러 번 들었어요. И много раз я также слышал на миссионерских 내 деятельностях. 뒷조사를 한 것 같다고 이렇게 얘기를 하기도 하고요. Говорят то, что вы что, знали о моей жизни вообще?
언제 나를 어떻게 저렇게 자세히 알고 저런 말씀이 선포될까? 이렇게 고백하는 사람도 있고요. Многие так исповедовали, говорили, а как вы знали о моих жизни и так говорите слово? 여러분 설교 준비를 사실은 저는 목사님들 잘할 필요도 없다고 봅니다. Я, если честно, думаю, то, что пастора даже не должны хорошо, там, красиво говорить 제일 проповедь. 좋은 설교 준비는 기도 24 하는 거예요. Самая хорошая подготовка к проповеди — это есть молитва 24. 보좌에 내가 계속 가까이 가는 거예요. Когда я постоянно приближаюсь к престолу. 그러니까 그의 말이 하나도 땅에 떨어지지 아니하고 И поэтому не осталось ни одно из слов его, не исполнившихся, 그리고 говорится. 여호와께서 그와 함께 하셨다. И Господь был с ним. 여호와께서 엘리하고 함께 하지 않았어. Господь не пребывал с Илией. 하나님께서 바리새인들하고 함께 하지 않았어요. Бог не пребывал с фарисеями. 하나님이 훌륭한 신학자하고 함께 하지 않았습니다. Он не пребывал с великими людьми. 하나님은 언제든지 그리스도로 끝을 낸 사람, Бог всегда пребывал с теми людьми, которые покончил Христом. 오직의 답이 나서 남은 자, Тот, который сделал ответ в только и который 내 оставшийся. 평생 복음을 위해서 하나님 앞에 드려야 되겠다. 나시린. Тот, который всю свою жизнь посвящает только перед Богом, 자, Назарей. 그랬더니 온 이스라엘이 와, 저 사무엘은 하나님이 택하신 주의 종이 맞구나. И потом что говорит? Весь Израиль говорит, то, что это есть тот избранный от Бога, смотря на Самуила. 모든 교회가 다 이제 알아주는 거예요. И получается, вся церковь признает это. 그리고 사무엘과 하나님이 진짜 함께 하시는구나. И то, что Бог действительно пребывает вместе с Самуилом. 사무엘은 진짜 여호와께서 세우신 선지자구나. И получается, Самуил удостоен быть пророком Господним, говорит. 그러면서 사무엘상 4장 1절에 보니까는요. 사무엘의 말이 온 이스라엘에 전파되니라 그랬어요. И 1 Царство 4:1 говорится, и было слово Самуила ко всему Израилю. 그 사무엘의 말이 전파됐다 이 말은요. 말씀이 성취됐다는 거잖아요. Что было Самуила во всему Израилю, что это означает, что слово свершилось. 그 말씀이 성취되니까 어떤 일이 일어나느냐? Слово, так как свершается, какие дела происходят? 그게 바로 하나님의 나라예요. Это есть Божье Царство. 하나님 나라의 일이 일어난 거예요. Произошли дела Божьего Царства. 이 25시의 일이 일어나게 된 거죠. Дела 25 часов произошли. 여러분 오늘 우리가 나실인 사무엘에 대해서 살펴봤습니다. Мы с вами сегодня рассмотрели о Назаре и Самуила. 훌륭한 선지자 사무엘 그래도 좋죠. Можно сказать, великий пророк Самуил, тоже хорошо. 훌륭한 제사장 사무엘 그래도 뭐 괜찮겠죠. Великий пророк Самуил, да, тоже неплохо. 또 사무엘은 마지막 사사이기도 합니다. 졌지 마지막 사사예요. И также получается последний судья. 이스라엘의 최고 지도자입니다. И получается руководитель Израиля. 여러 가지 표현을 할 수 있죠. Можно разными словами 그거를 сказать. 전부 합쳐서 우리는 나실인 사무엘 이렇게 표현을 지금 하는 거예요. Все это соединяем, мы можем сказать, что Назарей Самуил. 나실인 사무엘은 지금 시간표에 하나님이 주시는 메시지 보호자의 축복 그겁니다. И Назарей Самуил. Сейчас в этой эпохе Бог что дает? Какой ответ? Ответ престола. 오늘 이 말씀 여러분들에게 응답이 되시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы это слово в вашей жизни было ответом. 오늘 이 선포된 말씀이 여러분들에게 언약이 되면 돼요. Провозглашенное слово, чтобы для вас было заветом. 그 언약을 붙잡고 기도하는 것은요. 내 야망을 붙잡고 기도하는 거하고 비교가 되지 않습니다. И когда ты держишься за это и ты молишься, это не сравнится с моими амбициями, когда ты держишься и молишься. 기도하겠습니다. Давайте все 하나님 помолимся. 은혜를 감사드립니다. Бог, мы благодарим за Твою благодать. 나실인 사무엘을 오늘 하나님께서 선포하셨습니다. Бог, Ты провозгласил слово Назарей Самуил. 평생을 구별되게 살고 하나님께 드려지게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы были решены дать обет, посвятивший себя Богу, чтобы мы были. 그리스도로 더 이상 말씀이 이 땅에 성취되어져야 됩니다. Твое Божье слово на этой земле должно свершиться. 나실인을 통해서 사무엘의 말이 하나도 땅에 떨어지지 않은 것을 믿습니다. Мы верим через Назарея, что было осталось ни одного слова не исполнившегося. 나 자신이 나실인 되게